Здравствуйте. Многие излишне щепетильные граждане стесняются громко чихать на людях. Если же сдержаться никак не получается, стараются делать это как можно тише, прикрыв рот, а заодно и нос. Врачи предостерегают от таких действий, аргументируя опасность чихания с закрытым носом возможными последствиями для организма. Чихание является безусловным рефлексом, механизм которого очень схож с кашлем. В отличие от последнего, во время чихания поток воздуха с силой выходит большей частью именно через нос. Таким образом, тело избавляется от нежелательных раздражителей, пыли, аллергенов, микробов и всего остального, что человеку не посчастливилось вдохнуть. При этом поток воздуха приходит через носовые пазухи со скоростью 120 метров в секунду и создает на внутренней стенке давление свыше 100 мм ртутного стопчика. Если в этот момент закрыть нос, вся эта мощь больно ударит по носоглотке и встахивой трубе. Последняя соединяет каналы в носу со средним ухом. Если чихнуть достаточно сильно с закрытым носом, можно повредить этот важный орган и даже частично оглохнуть. Сдерживать чихание путем закрывания носа опасно и тем, что все внутреннее давление одним мощным рывком перераспределяется по сосудам. Чихание напоминает резкий мощный выдох. В нем участвуют те же мышцы, что и в дыхании. Грудная клетка сжимается под давлением диафрагмы и быстро выталкивает поток воздуха из легких. Если нос закрыт, весь удар приходится по стенкам внутренних полостей тела, из-за чего страдают кровеносные сосуды. Самые тонкие капилляры лопаются, в связи с чем после неудачного чиха краснеют глаза и кожные покровы, да и нередко начинает сильно болеть голова. И, наконец, чихание с закрытым носом противоречит самой сути этого процесса. Природа наделила большинство живых организмов способностью вычихать инфекцию и грязь, которая случайно попала внутрь из внешней среды. Если чихать с закрытым носом, все это тут же поступает в легкие и разносится кровеносным руслом по всем внутренним органам. В первую очередь страдают сами легкие, затем головной мозг и прочие системы. В результате то, что могло быть просто выброшено наружу, легко поселяется внутри и начинает там свое разрушающее действие. Чтобы всего этого не происходило, чихать нужно с открытым носом и не сдерживаясь. Если вам было интересно, поставьте лайк, подпишитесь на канал, напишите комментарий. До свидания.